Всем привет! Вы смотрите обещанный пилот нового дайджеста под названием Индитория, где мы периодически будем знакомиться с независимыми разработчиками, которые внесли свой вклад в инди-индустрию. Сегодня я расскажу вам 5 независимых историй. У микрофона Алексей Шавельев. Не смей задерживать процесс. Поехали! Майк Биттель, создатель игры Thomas Was Alone. Биттель разработал раннюю версию игры Thomas Was Alone в 2010 году во время работы в Blitz Games в качестве младшего дизайнера. Прототип был разработан в течение 24 часов и выпущен на бесплатной основе на Kongregate, в который поиграло более 100 тысяч человек за первую неделю. После, в феврале 2011 года, Майк присоединился к Bossa Studios, работая над расширением флеш-версии до полной игры и изучая Unity в свободное время. Полная версия была выпущена в июне 2012 года и была продана в количестве более миллиона копий и выиграла награду BAFTA на 9-й премии Британской академии в области видеоигр в категории «Лучший исполнитель» за Дэнни Уоллиса в роли рассказчика, а также попала в номинации «Лучшая музыка» и «Лучший сюжет». В январе 2013 года Биттель ушел из Bossa, чтобы сконцентрироваться на разработке инди-игры. Следующим его проектом стала стелс-игра Volume, не менее успешный проект, выпущенный в августе 2015 года. Лукас Поуп, независимый разработчик, ранее работавший в Naughty Dog над первыми частями серии Uncharted, но после решил для себя, что он не из тех, кто мечтает работать в крупной компании, а хочет создавать что-то новое. В итоге, один из его проектов под названием Papers, Please собрал множество наград, обрел дичайшую популярность и армию поклонников, принеся своему создателю широкую известность. От издателей сразу посыпались предложения, ему даже предлагали помочь в создании его собственной студии, но Лукасу все нипочем. Дело в том, что лучше всего он работает на самого себя. Он создал Papers, Please чуть больше, чем за один год, практически без вложения денег. Следовательно, он не понимает людей, которые утверждают, что для создания им в первую очередь нужны именно деньги. Для него не важно, кто и как создает игру, важнее, что нового она привнесет в индустрию. В данный момент разработчик занимается проектом Return of the Obra Dinn. Алекс Ньюс, ветеран игровой индустрии с более чем 10-летним опытом работы за плечами, основатель Gaijin Games и создатель серии Beat Trip. Его первые работы в игровой индустрии вращались вокруг контроля качества игр по Звездным войнам от LucasArts в 1997 году. Тогда же он был главным тестером игры Star Wars Эпизод 1 Racer на Game Boy и Mac. В этой сфере он работал долгое время, пока наконец-то не надумал уйти из Звездных войн и отдел контроля качества в 2003 году, когда работал над дизайном уровней Gladius. В 2005 году он дебютировал как дизайн-консультант в играх от Activision, но там он уже трудился над менее известными играми. А в 2006 году он работал уже в EA Games над проектом «Возвращение Супермена» в качестве менеджера проекта. Ну а что было потом, думаю, нетрудно догадаться. Он стал на тропу независимой разработки и породил сагу о Commandery Video. Майкл О'Релли. Данному разработчику жутко интересна стимуляция, сложности, дизайн уровней, строительство мира и психология игрока. Игровой дизайн акцентируется в основном на платформерах. Создатель называет собственные проекты сардоническим любовным посланием к спокойным дням ранних американских видеоигр, упакованным как тяжелый пальцеломательный платформер. Как вы могли догадаться, именно он создал I Wanna Be The Guy. Живет в Лонг-Айленде и старается совмещать жизнь с играми, хотя время от времени выполняет работу по графическому дизайну и работает IT-консультантом, чтобы сводить концы с концами. Майкл заинтересовался дизайном игр еще в средней школе, но не пытался сделать какую-нибудь игру до колледжа. Является большим поклонником многих частей нерд-культуры и пишет у себя на странице, что способен найти тему для разговора с кем угодно. DVA – экспериментальный электроакустический проект из Чехии. Ян и Бара Кратахвиловы являются создателями неповторимого саундтрека к игре Botanicula. DVA вдохновляются музыкой концертных залов и цирка, воспроизводят танго с помощью битбокса и украшают трогательный фолк кларнетом. Истории из своего собственного мира они пересказывают языком, который знают только они двое.
Именно поэтому их музыка – это фолк несуществующих народов. Через 2 года после создания группа приобрела популярность не только в Чехии, но и стала известной за рубежом. В 2008 году они выпустили свой дебютный альбом «Фенок», который был номинирован на престижную чешскую музыкальную премию «Ангел», а один из влиятельных музыкальных критиков, Чарли Гиллет, назвал этот альбом одним из лучших альбомов 2009 года, а видео «New Nova Tango» получило главную награду на фестивале Anyfilm. На этом выпуск подошел к концу. Надеюсь, истории оказались для вас не только информативными, но и интересными. Если есть чем меня дополнить, буду благодарен, если вы напишите комментарий. Ставьте лайк, если хотите видеть дайджест на канале, и подписывайтесь, если хотите меня поддержать. С вами был Алексей Шавельев. До новых встреч!